25 июня Раздельнянский район с рабочим визитом посетил народный депутат Украины Александр Пресман и его команда, которая побывала в нескольких селах района – Яковлевке, Степановке, Степовом и Щербанке, чтобы проконтролировать работу по облагораживанию сельских кладбищ. Этот вопрос никогда не поднимался в селах, однако является достаточно актуальным для сельских жителей, и Александр Семенович прилагает к этому свое посильное участие. В этом году мы очень довольны тем, что Александр Семенович потурбовался, и, честно видно, как людина православный, Бо просто так, людина без почуттів і без серця цього зробити не може. Виділили нам кошти на прибирання кладовищ, на ремонти, на покраску пам'ятників, на фарбування заборів. І зробили ми ось тут у нас в селі хрест дубовий. В цьому році ми зробили ремонт, взяли людину, яка в цьому розуміється. І зроблено нами дві носілки на поховання, які. Були потрібні в нашому селі. Шановний Олександр Семенович, Ми вам щиро дякуємо за то ваше глибоке розуміння за підтримку наших сіл і за те, що ви не забуваєте про нас здоров'я, вам радості, щастя і Божої благодаті. Завдяки Семеновичу ми змогли від швістукатурити забор на цьому кладовищі. Також ми на Павлівському кладовищі відремонтували Точніше, ми поставили новий хрест. Це в нас була вже давня така мета наших мешканців, і в цьому році вона виповнилась. Дякуємо Семеновичу, адже от завжди трохи чогось не вистачає. А це якраз оця підтримка в ту минуту, коли це треба. Це дуже важливо. Олександр Семенович нам дуже багато допомагає і в різних питаннях. И вот в этом году я могу просто показать на деле, что было, нам была выделена финансовая помощь. И мы сделали плачу, стелу плачу, которая находится на нашем местном кладбище. Я ему лично хочу передать и от себя и от нашей степовой громады, и от жителей степового сельского совета. У нас два села, степовое и пионерское. Благодарность за помощь. У нас кладбище одно на три села, большое кладбище. Вот. и мы в этом году мы собирались в домик там сделать эту срезу. мы у нас привели в порядок могила погибшего летчика, есть такое, вывозили мусор, повырубали там все кусты, которые, ну, то есть облагородили, потому что Кладбище, оно вообще не финансируется ни с какого бюджета. У нас это место захоронения бойцов казачьего полка армии генерала Плиева, которые освобождали Щербанку в 44-м году, в апреле месяце. Если бы нам помогли немножко деньгами то мы бы были благодарны для того, чтобы сделать один раз этот памятник хорошо и уже, чтобы он стоял так еще много лет. Народный депутат Украины, меценат и почетный гражданин города Раздельная Александр Пресман также побывал в Раздельной, где продолжается реконструкция куполов Свято-Николаевского храма. На соответствующие работы было выделено около 200 тысяч гривен личных средств. Мы принимали с командой активное участие, опять-таки по просьбе громады, совместно с громадой, что очень важно. Мы принимали участие в в окончании их куполов, пять куполов, помогали в окончании работы, связанной с колокольней. Ну, и я взял на себя полностью э, пожелачение центрального купола. Я смотрю, вот последнее время наш храм так преображается. Вот он сегодня стоит перед нами. Почти что уже закончен ремонт куполов. И mm -hmm. я знаю, что это заслуга Александра Семеновича Пресмана, нашего депутата. Я тоже хочу Александру Семеновичу пожелать и доброго здравия, чтобы все его начинания тоже были под Божьим благословением. В этот же день, 25 июня, отпраздновал свой юбилей 50-летия дня рождения протеерей, настоятель Свято-Николаевского храма, отец Петр. Александр Семенович поздравил отца Петра, вручив ему праздничное церковное облачение в подарок. Я сегодня гости, я сегодня хочу поздравить отца Петра с замечательным праздником, юбилеем. Сегодня он зашел в разряд наш пятидесятников. Хочу пожелать ему здоровья, но ему сегодня особенно нужно, потому как его труды, его духовность оберегает раздельнянщину, одесщину, и мы сегодня живем в соборной Украине. Я очень благодарен тем гостям, которые сегодня с нами. И сегодня для меня такая честь, что и мы, как встречаем его дыку, нашего первую архию, которая вместе с нами служил. Ну и для нас сегодня такая честь принимать и народного депутата Украины, Александра Семеновича Персмана. Я хотел бы тепло и сердечно поздравить отца Петра с этим знаменательным событием его жизни и пожелать ему славами апостола Павла в усердии, слабевая духом, пламенете Господу служить э, в добром здравии на многое благая и лето. И хотел бы также выразить слова глубокой благодарности и признательности народному депутату Украины Александру Семеновичу Пресману, который э, избирался от Разделянского округа, который очень много помогает и этому храму, и другим храмам Балтской епархии. Его трудами и заботами был построен Свято-Успенский храм во Фрунзовке. Сегодня мы молились в Свято-Николаевском храме, на котором трудами и заботами Александра Семеновича была произведена реконструкция куполов. Работа народного депутата Украины Александра Пресмана в своем 139-м избирательном округе не прекращается ни на минуту. Каждый день это новые достижения и многочисленные новые преобразования и улучшения в развитии округа. Это системная совместная работа Александра Семеновича и громад. В рамках подготовки к празднованию 70-летия освобождения Украины от немецко-фашистских захватчиков реализуется следующая программа народного депутата по облагораживанию и реконструкции памятников воинам-освободителям брат могил и обелисков. На эти цели уже выделены средства Александром Семеновичем Пресманом, и работа в этом направлении продолжается.